Возле отеля Крещатик находятся наши мобилизационные микроавтобусы. Я обращаюсь к тем людям, с которыми мы вместе были на Майдане в декабре, в январе, в феврале. Те люди, которые имеют волю к действию, которые хотят защищать Украину. Вы можете сейчас поехать с нами. Тем людям, которые остаются здесь, я прошу давить на власть, ни в коем случае не допускать никаких предательств и сдачи родной земли. Сейчас раскручивается история о том, что якобы Донбасс – это край сепаратистов, что здесь все люди против Украины. И, дескать, можно, в принципе, договориться, пусть он остается Россией. Это неправда. Донбасс – это один из тех регионов, который первый подвергся атаке. 60%, если не больше, населения – это люди, которые хотят жить в единой стране. Эти люди запуганы, эти люди брошены самой властью. Власть довела до того, что из банды гопников, из банды тетушек, которые мы вместе здесь гоняли по Киеву, появились отряды боевиков. 500 долларов в день, 1000 долларов в день, пока у Януковича и Путина не закончатся деньги. Так вот сейчас у нас есть все шансы победить, если мы изменим армию, если мы создадим новую милицию, новые спецслужбы, если патриоты пойдут и будут менять систему изнутри, у нас есть шанс создать новую страну. Если мы начнем договариваться и сдавать землю, то завтра эти люди придут к вам. И жители других областей с удивлением увидят, какое количество предателей, болтунов и просто некомпетентных людей есть и в их областях. Мы ничем не отличаемся от вас. Мы, возможно, многие говорим на другом языке, но мы такие же патриоты Украины. Поэтому те люди, которые хотят ее защищать, приходите к нам. Слава Украине! Я кумаховцем за героизм, за стигист. Я куме я на вас Богу молилась, понимаете, вы патриот. не ну, за... читайте интернет за завтраком, будьте лучше да спать. Скажите, я... пожалуйста, почему Семен Семенченко? А? Чему а? Семен Семенченко? Потому что вот такая фамилия. Дозвольте с вами сфотографироваться, можно? перестаньте, я просто... перестаньте читать это все. Ну, все, пан Абандер. Где же информацию? Ребята, чего вы хотите взять депутата Верховного Совета себе в батальон? Мы рассматриваем механизм, он кормить их пока нечем. Найдем, сейчас каркамешку возьмем. У них деньги не врачи. Давай, Ресурсов больше, чем достаточно. А как вы думаете, сколько добровольцев сегодня уедет? Я не сегодня? знаю, я не... Это, сам, сказать если... столько сколько найдут все волю за счет людей, а если вы, вы ожидаете Нет. одного президента насчет э, операции а, я при... ожидаю что он прислушается к мнению своих избирателей что это обозначает это обозначает что украина должна победить и победить за счет нормальной создания нормальной армии милиции службы безопасности есть сейчас вызов этот вызов нужно использовать чтобы построить новые структуры если сейчас бросить все, то мы проиграем. По, мы вашему, по вашему мнению, какое настроение среди силовых структур в Украине? Разное. Там разные люди абсолютно. У кого панические, у кого радостные, у кого надежды, это разные люди. Вы думаете, как это изменить? Необходима политическая воля. Если президент захочет, он это сделает. Вы yeah. думаете, вы это не только президента единственного... Поддержка народа есть. Народ хочет. Есть люди, которые готовы менять систему изнутри. Нужно, чтобы сверху это было. Будет легче тогда. Без всяких Майданов тогда. Если нет, значит тогда пойдет только снизу как раньше. Значение сегодняшнего случения Майдана. Как вы видите это? Случение. Значение Майдана – это в новых условиях помочь построению гражданского общества, защитить Украину, давить на власть, создавать ту власть, которая будет для людей действительно делать то, что обещает. Вот значение Майдана. Майдан должен стоять. Майдан должен сам для себя решить, что ему делать. Я в данном случае военным вопросом занимаюсь. Большое спасибо. У нас есть человек, Не страшно вам, крымчанцы, находиться на Майдане. Нет, конечно. Почему мне должно быть страшно? Я же за Майдан была. Кто тут присутний, скажите мне? Я От зараз їздить. Напору зараз звертайтеся, група різові, тобто кого не взяли, зараз будуть набирати другий батальйон, це Там гранатометник, або якісь такі. Але якщо вже готовий є спеціаліст, то я думаю, що і зараз такі люди потрібні. У нас як? Ми ж мирний народ, ми мирно жили. Раптом виникла така ситуація, я підприємець абсолютно ніяк вимушений, а що робити. Вам доводилося брати участь в операціях? Так. Я я доводило... Які ваші особисті враження. Ви що знає вас... знаєте, мобілізація внутрішня, мобілізація. внутрішня мобілізація, напруга, очевидно, є. Ну, Страху так немає. Людина йде, очевидно, на війну. Ну як? Який настрій? Нам не по 17 років, коли людей беруть у військо, вони не знають, для чого вони йдуть. У нас таких, кому 18 років, один-два. В більшості це 30, 40, 50 років такі вже люди, які досягли успіху в своєму. Ну, на жаль, окупація, на жаль, ворог, на жаль, такі, от, така от. важко дати від... війна інша. Коли ти не знаєш, хто твій ворог, він сьогодні озброєний, кинув зброю, він вже мирний. Як тут будь? На мені форма, а він без форми. Він кинув зброю, він уже інший, він вже мирна людина. Ми переможемо напевно, як інакше з нами весь світ. Якщо ви згадаєте е наші визвольні змагання 2018 року, то Україна програла, тому що нам ніхто не допоміг. Нас віддали світ, віддав Україну. то сейчас с нами весь свет и вся Украина единая сейчас. Если есть у э, желание поехать с нами, и они потеряли с нами связь, вот они мы. Вот мы приехали и поехали дальше. Дальше служить, дальше служить Родине, служить народу. Народу, а не данному какому-то правительству Есть желающие э, дальше служить нашему украинскому народу, э, мы просим, проходите э, и поедем побраты тот, кто помнит меня по Грушевскому, помнит меня из, э, по декабрю, помнит меня по институтской, пускай приходят. Да, мы думаем, да. Больше нам никогда. Мы уже выезжаем. Через очень небольшой срок мы отъезжаем уже непременно, непосредственно на, на нашей базы для дальнейших боевых действий. Спасибо. Нет, я Святослав всего лишь один из командиров батальона. А чему Себен Себенченко стал таким популярным? Потому что это человек, который может взять ответственность на себя. Ответственность на себя и ну, за себя и за людей, которые с ним пошли. И за ситуацию, которая, которая создалась в нынешней нашей Украине. Кто создал, наверное, не мне вам говорить, кто создал эту ситуацию. Это не только Путин. Вот. Создалась эта ситуация и благодаря кому. Да, Семен взял на себя эту ответственность. И поэтому будем говорить так, что батальон Донбасс идет за ним, потому что это человек ответственный и более чем ответственный. Ну, я еще был в России и, честно говоря, работал на вахте и относился к России довольно-таки хорошо. Но после некоторых событий, связанных с Крымом, особенно с Крымом, у меня... И после того, как я побыл в Краматорске, Донецке, Мариуполе, Мелитополе, побыл в этих местах, послушал, увидел это все своими глазами, увидел людей, побывал в Крыму, я должен сказать, первое, что я побывал сразу в Крыму, то у меня отношение к Российской Федерации полностью переменилось. Я послушал, о чем они говорят. Как? Ну, Гебельс отдыхает. Говорят, молча курит. Поэтому у меня нет никакого хорошего отношения в смысле к правительству и политики в Российской Федерации. Российская Федерация – это люди, это народ. Поэтому я сам русский, поэтому ну, это народ, это наш, наш народ, такой же самый, как мы. А политика Путина и правительство Путина, которое задуривает голову рядовому гражданину и заставляет его бежать на помощь нам, спасая нас от нас же самих. Ну, это просто смешно. Но мы понимаем, что Путин уже не тот гибийский, кем он был. Это один из, будем, хозяев клана путинский, путинский клан, такой же, же олигарх. Ну, это уже не тот чекист, который был раньше. Сейчас, я так думаю, что э, кроме своих личных интересов, своего, интересов своего клана, больше он ничего такого не поддерживает. Мы переможем? Мы? Вы в этом сомневаетесь? Мы же на своей земле. Мы ж граждане своей страны, мы ж патриоты своей страны. А кто к нам с мечом пришел, тот от него и получит по попе. А как что за автоматом Калашникова? Ну вот то прикладом. Мы, мы ж не они резать не будем, головы не отрезать, детей не едим, кров не пьем. А по попе ее В угол поставить. Пусть подумают на своем поведении. А в пропаганде сколько это басов, я не знаю. И командир батальона Семен Семенович Шадьбин. Есть приходят, есть приезжают, есть звонят, у нас разные. Э, ну, фактически приходят люди. Разумеется, я, как военный, отримую задоволення от того, что я там езжу. Я буду задоволенням. Я був рік на випробування, це в 79-му році. Я був два роки в Афганістані, я отримав задоволення. Було страшно, було голодно, було важко. Але саме оточення це було класно. І сьогодні теж Ви герої. Спасайте від Путлера і свою родину і нашу за нашу і вашу свободу. півгодини сім чоловік. На победу. нам, нужна качество. нам потрібна якість. Нам потрібна якість. У нас вже людей фактично на два штати є, але мы ми повинні набрати людей тих, які всі повернуться додому. Мирні люди, ну наш бронепоїзд <laughs> стоїть на опасному путі. І на мужчина іноді має брати оружие і захищати родину, сім'ю. Ну, к сожалению, не нами придумано. Но так иногда приходится делать. Наше поколение и так, слава богу, прожило много без войны. Но, видимо, иногда приходится. Снимайте, а